Тихо, кисочка, It is shower, a special shower for the cat by my fiance Anna. Тихо, тихо, тихо. Тебя решили утопить, кошатина. Зачем ты снимаешь? А что, классно, потом в YouTube выложу. Люди будут смотреть, как ты тут кошку убиваешь. Я первый раз мою кошку, я не знаю, как это. Так, надо включить какой-то звук. Не надо, не включай, она сейчас будет пугаться. Да? Не надо, ну ладно. Так, подари мне вот интересное у нее брожение, смотри. Демона решили. А смотри, она нормально сидит. Ага, это пока. Пока она не взбесилась. Только ты не беси ее, Марсель. Не бешу. Ну чего, ты уже ж все не страшно. Ну не страшно, давай. Вообще не страшно. Не страшно. Чё, босик. Чё. Будешь чистенькая, вкусно пахнуть будет. Девочка у нас. Ты же девочка. Так, зайка, держи, она уже фыркает. Вот так просто аккуратно держи. Вот так, да? Хорошо, я только не давись. Я вообще не даю, она расслаблена. Успокойся. Она фыркает, ты чё расслаблена? Да. Ну пусть пофыркает. Все женщины фыркают. И она пусть пофыркает. Гидромассаж. Ой, как вкусно пахнет, Сандра. Какая ты будешь вкусно пахнущая. Если честно, дай её рожу посмотреть. Бедная. Она уже, по-моему, смирилась такая. Не смотри на меня, не смотри. Смотри, смотри, где. Тихо, тихо, маленькая. Тихо, смотри, тихо. Как пугается. Тихо. Смотри, хляпай. Тихо. Да я, да мне, ты ее сильно держишь. Давай. Ну а как ее полегче держать, что ли? Успокойся. На хвост еще этот помоги. Успокойся. Так, может, включи кран? Подожди, она сейчас будет пугаться, как кран. Надо же мыться, ты грязнушка. Страх в глазах. Тихо. Сейчас я хочу. Подержи ее так, только сильно не жми. Ну я не жму вообще ее, но она... Так она, конечно, изверги тут. Держи, я ей пузик помою. По-моему, она уже готова отдать душу Господу. Не бойся, Сандра, сейчас будешь ходить, гулять, сухая. Как ты ее смывать будешь? В душе или как? Хрен его знает. Не подготовились мы как-то к этому. Надо, может выключить видео, зайти в интернет и почитать, как мыть кошку. Да справимся мы уже с мытьем кошки. Давай включай кран, пусть это. Дай, я видел в ютубе, что там вообще кошки некоторые под кранами торчат. Тихо. Я бы еще мордочку эту ее помыть. Смотри, какая она дохлая сразу. Тихо. Дохлая, но сильная. Ну да, кстати. Тихо. Ну все, уже скоро заканчиваем. Сандра, посмотри в камеру. Скажи, привет, ребята, меня моют. Давай. Моют меня. Сидеть. А если уже не утопили котенком, то чего ей бояться сейчас, непонятно. Ну все, Настя, она больше к тебе не подойдет. Да? Наоборот, она меня любит будет еще больше. За то, что девочка чистенькая будет. Тимози, бедный ребенок. Ну все, можно открывать в Дубае душ для кошек. Вау, смотри, это рожа вообще. Слушай, мы теряем просмотры. Поверни ее мордой сюда. Сандрочка, привет. Привет, Сандрочка. Все, сейчас будешь чисто. Мы тебе сейчас притчу, как у Элвиса Пресли сделаем. Не трогай, видишь, она так злится.
Ну ладно, ладно. Тихо. Смотри, она хляпается. Ты обнаглела, Сандра. Слушай, ну ты вообще... Тихо, сидеть. Сидеть, я сказала. Ну тихо, тихо, девочка. Боже, ну терпи, моя хорошая. Какие у нее глаза. Раз в полгода купаешься, наверное. Сейчас, надо просто шампунь так самое хорошо. Слушай, я же ей тут массаж делаю. Я бы только рада была, если бы меня как-нибудь покупал. Сейчас я тебя засуну куда-то и отомщу за Сандру. Слушай, Лёш, надо чем-то вытереть сейчас. О, только не моим полотенцем, пожалуйста. Юха. Не хляпайся, Сандра. Чё ты, сиди нормально, купают тебя. Полный сервис. Вот она загребла мою расческу. Скажи, зачем ей расческа? Она ещё не высохла. Open, it's open. She died? No, she's still alive. She enjoyed. No, no, we finish, we already finish. Хорошая, good girl. She needs Szechuan. Good girl. Yeah. Тихо. You have towel? Yeah. Maybe some towel? Can you bring some towel? Yeah. Тихо. Some bashkir, any bashkir. Bring it, please, yeah? Meow. Надо жопу помыть. Бро, you ready to pick her up? You should see her eyes. It's like shampoo for her special. Yeah, okay. It's cat because shampoo. Because one of my friends have also cats and give me shampoo. Oh, little okay. Bit special for cats. Yeah. Ну все, все, помыли. Давай ножки. You know, it's so important for Tess clean her eyes, but I'm really afraid. Move the eyes. Мне знаете, Катя же хочет. Все. Finita la comedia. Yeah, bro, we have a clean cat now. Как раз топырила.